царствии Морфея, среди всех сновидений правды. Нихуя себе! Найти границы нет меж явью и той незримой далью, что плещет нам в пути. Подожди, это сам Лололошка поет или просто это саундтрек? Пусть шаг героя нашего почти мимолетный коснется звезд, погасших он и станет свободней. Пар попавшего избавить от боли, как развеять сон. Бля, нихуя себе. Голос времени зовет, и сердце слушая свое, он начинает новый путь, с которого нельзя свернуть. Бля, мне очень нравится, нихуя себе. Ну, я так предполагаю, это про его этот летсплей, про который я ни одну серию не смотрел. Ну, мне пиздец нравится. Я сначала кринжанул с того, что гитара началась. Я надеялся, что все будет баллада. Но нихуя он тянет, блядь. Очень рисунок, поэтический рисунок, очень красивый. Верный путь. Волей и судя, попавший в междумирье, одиноким будет средь глубин он. Свет из крыльев укажет на путь верный, так прорвется герой наш сквозь терни. В плену высоких башен бывает очень страшно, но наш герой отважный развеет этот сон. Голос времени зовет, и сердце слушая свое, он начинает новый путь, с которого нельзя свернуть. Ну вот этот проигрыш, я думаю, ну не знаю, нахуй нужен. Во тьме кто зрит, в ком страха нет, кто храбростью кипит. В финале тех победа ждет, кто смог сквозь мрак пойти вперед. Открыть путь тем, в ком сердце есть, душой кто смел. Блять, и женский вокал, вот он прям на своем месте, пиздец, нихуя себе. Типа он и... он не преобладает, он просто поддерживает его. Это охуеть. Подвигав нечесть, пространство порвано на части, все изменить в героя власти. А голос времени зовет, ой, и сердце блядь, слушая свое, бля. Он начинает новый. Голос времени зовет, yeah. И сердце слушает твое начинание. Сука, аж мурашнуло, я в ахуе, я не ожидал вообще. Я вообще не ожидал, блядь. Блядь, это как нахуй? Знает новый путь, с которого охуеть. Вообще, как будто это как будто интро какому-то аниме, нахуй. Слушайте, а почему так мало? Очень мало. Очень мало просмотров. У него за два дня одна серия набирает 1 миллион 200 тысяч просмотров. А этот трек за два месяца 2 миллиона всего лишь. Почему такой охуенный трек так... ну, так мало собрал. Бля, прикол. Бля, жалко. Жалко вообще, пиздец, такая хорошая песня. Это очень хорошая песня, блядь. Я прям растроган. Сияние? Сейчас.
Сияние. 10 месяцев назад. Освещается чё, бля? А. Видишь, как дым небо закрыл, и обратился мир золой. Слезы утри, оковы сними, гнев обрати свой на имперский строй. И с нами бой. Новый рассвет спустя сотни лет, мы наконец-то дождались. Тысячи глаз смотрят на нас от алгоритма своего. Но тут похоже, похоже, чем та песенка. Но тут и 10 месяцев назад, как бы, но я вижу прогресс. Мне та больше понравилась. Там прям она, знаете, блядь, вот та песня, как вам, вот я по голосу, как будто по волнам очень таким приятным качаюсь. Вот наш день. Но это вообще прям баллада-баллада. Держись, мы новый мир воздвигаем на месте того, что создан был не нами. Мятеж, голос наших надежд, и день за днем их прежний мир горит огнем. Вставай. Тут прям аниме-аниме, вот как будто интро к аниме. Пусть разгорается пламя, уж пробил их час, долой режим упрямый. Может, другую песню послушаем? Вперед, мы свободный народ. Да бля, это запретить эту песню нахуй надо. Вы чё, ебанулись? Какие у него есть еще треки? Какие есть? Там вы говорили, еще какой-то трек у него. Новое поколение. Подожди, может, слышал? Это не ложка, но, ну, типа, это все равно хорошо. Я хотел... Только знай, не теряй свою голову, все теперь наладится во сне. Поколение, не означай, забирай все то, что давно разбил, все, чем дорожил, что не сохранил. Только знай, не теряй свою голову, все теперь наладится во сне. Был мне ложка. А, да? Я, блядь, я подумал, что это ложка такую исполнил, я охуел. Или как? Настанет время, когда с радостью посмотришь ты назад. Я просто не знаю. Ты поймешь, улыбнешься и решительно наткнешься. Как первый назывался? Как назывался первый? Конец. Только знай, не теряй свою голову, что теперь наладится во сне. Новое поколение. Не означай, собирай все то, что давно разбил, все, чем дорожил, что не сохранил. Только знай, не теряй свою голову, все теперь наладится во сне. Новое поколение. Не означай, собирай все то, что давно разбил. Мне интересно, если мелхом... вот так вот красиво умеет вот так вот выдавать. Почему он этот крикливые такие треки иногда делает? Вот, тогда лишнее. Это очень мелодичный, тоже приятный трек. Все, чем дорожил, что не сохранил. Только знай, не теряй свою голову. Все теперь наладится во сне. Новое поколение. Не означай, забирай все то, что давно разбил. Все, чем дорожил, что
Блядь, я думал, это Лололошка, фит какая-то девочка. Бля, я надеялся, у меня такой восторг был от того, что я от Лололошки такого не ожидал. Не, в любом случае круто. Я просто чё подумал, что Лололошке, вот, он захотелось исполнить трек про свое прохождение. Он заказал, допустим, музыку, даже заказал текст, заказал там рисунок мелодичный, пошел сам исполнил. Я просто охуел от, я думал, это он выбил эту базу. Нормально. Не, ну нормально, конечно. Прикольно все равно. Не, ну это хайп. Нихуя. Не, очень все равно, очень крутой трек. Я бы его обослушал бы. Ну, еще разочек или два точно.